Антураж представляет холодильники для длительного хранения «Домашний погреб». Хранить рыбу, квашеную капусту или другие домашние заготовки для вас проблематично? Холодильник «Домашний погреб» надежно сбережет любые запасы. Универсальное применение даже для небольших помещений. Инновационная технология охлаждения в домашнем погребе воспроизводит традиционные условия хранения в земле. Производство Южная Корея. Холодильник «Домашний погреб». Спрашивайте в сети магазинов «Антураж».